Компания Samsung рада приветствовать гостей на презентации новой модели смартфона Samsung Galaxy S3. Samsung всегда приносит новые идеи, новые технологии. Необычайное что-то космическое. Я надеюсь, я сегодня найду эти моменты в этой новой модели Samsung. Прежде всего, это должна быть хорошая камера. Программное обеспечение. Это должен быть хороший дисплей. Другие, может, новинки, которые я даже и не представляю, что могут быть. Так как я, в принципе, уже давно пользуюсь Samsung, то я могу точно сказать, что дизайн у них на первом месте идет среди всех вендоров. Это очень ожидаемая модель на рынке. И я думаю, что старт будет очень хорошим. Новинка, которая удивит. Перший Samsung Android в мене був. Зараз в мене другий. Вже вийде третій, значить в мене буде третій. як раніше, там таскати кучу з собою. Телефони і комп'ютери. Мені достатньо Galaxy. Ставлю друзі питання, чому не інші телефони, які зараз мають всі, от саме тому, що його мають всі, я його не хочу. Я сьогодні тут для того, щоб перейти на сторону Samsung все-таки. Hey, we Сегодня technology мы окружены смарт-технологиями. В компании Samsung мы верим, что технологии должны быть больше, чем просто смарт. Именно поэтому мы создали Galaxy S3. Let's meet Встречайте! Говорят, одна голова хорошо, а две лучше. У него их четыре. Четыре. Galaxy S3 открывает новую эру смартфонов, когда технологии не ради технологий, а технологии ради людей. Запомните Samsung Galaxy S3 как первый смартфон, который видит, слышит и понимает. В этом году Samsung Galaxy S3 станет официальным смартфоном 30-х летних Олимпийских и Паралимпийских игр в Лондоне. Я приглашаю познакомиться с нашей революционной новинкой одним из первых в Украине. Прямо сейчас в нашей демонстрационной зоне. Уникально, действительно, фантастический аппарат. Это то, что люди всего мира ожидают от нового Galaxy. И поскольку наша жизнь становится все насыщеннее и сложнее, людей больше не вдохновляют технологии ради технологий. Они хотят решения и устройства, которые искренне думают и заботятся о них. Тонкие, легкие, очень приятные на ощупь. Огромное количество функций, которые меня очень порадовало. Впечатляет. Скорость работы. Хороший размер, большой экран. Своей подружке я бы вот этот купил. Заинтриговала очень приятно. Беленький для девчат будет очень красиво. Достойный вроде то, чего вы ожидали? Даже больше. Он впечатляет реально. Мне немного становится страшно. Страшно, потому что я жду восстания машин. Нас трошки злякало то, что он настолько разумный, что теперь он будет знать нас краще, чем мы сами. Я вообще не знаком с техникой Samsung, но то, что я видел сейчас, это фантастика. Не перестаю удивляться. Может быть на презентации Samsung Galaxy 20 председатель компании Samsung влетит на Samsung Galaxy 20. Samsung Galaxy S3 понимает людскую природу.